дальше продолжаем работу. Чтобы оформить крышу, я вырезала нужного цвета квадрат вот, под размер крыши. И сейчас буду закрывать нашу крышу. Нужно оформить переднюю часть уже более широким плинтусом. Я уже вырезала ширину нашего переда. Смотрите, сбоку у нас более узкий плинтус. Спереди для декора мы берем более широкий плинтус. Вот. Следующий этап работы нам нужно будет основную нашу часть камина приклеить к нашей поленнице. Получается вот такая часть поленницы. У нас будут лежать наши поленья. Следующий этап нам нужно будет аккуратно приклеить нашу верхнюю часть прям сверху этой коробки. И также, как в первом варианте, обклеить ее кирпичиками.